Гамарджобат, Дабон Хорс, здравствуйте. Я решил немножко подкорректировать мои видеоролики и комментарии мои под ним, так как на мои комментарии ни грузины и ни мой народ особо не обращали внимания. Я хотел акцентировать на один мой комментарий внимания. А если пойдет недопонимание с обоих сторон, я продолжу писать комментарии и дальше. Ролик этот мой нацелен лишь на то, чтобы прекратилась война. Я продолжаю дело своего отца. Мой отец мечтал, чтобы войны над моим народом не было, и чтобы прекратилась война вообще в Закавказье. И по поводу инфовойны, исторической войны со стороны Грузии, что является, скажем так, локомотивом войн, это сектантское грузинское академическое сообщество. Ее инфовойна, инфоисторическая война и так далее. Я просто зачитывать буду, я же не помню. Так сразу синхронно не получится. С чем выходит? Да, я пока буду говорить на грузинском, а потом переведу, насколько точно, постараюсь на русский. К сожалению, к моему стыду, на ирота языке я не смогу. По оба стороны родителя я имею корни ирота народа, но, к сожалению, за мои 53 года я не смог освоить самый красивый в мире и самый древний язык ирота. Так я начинаю. Შემოიხედეთ ჩემ Facebook გვერდზე და იხილეთ პასპორტი ჩემი ირატთა ხალხის ჭრალებში ოსეტინელი ოსების პასპორტი. სხვა თავი რომ დავანებოთ ყველაფერს. გიდრონია და ტოპონია ეგრეთ წოდებულ მე-19 საუკუნის გრუზია საქართველოს შეადგენს 365 პლუს თარგმნებს, მხოლოდ ირატთა ჭრალებში ოსეტინელების ენაზე. ამაჩემს შეგროვილი მასალები, რადგან იგი ცხოვრების მანძილზე შეაგროვა 365-ზე მეტი გაცილებით ჰიდრონიმი და ტოპონიმი ამიერკავკასიაში თავიანთ ხელობის გამო. იგი ამხორციელებდა გაზის და შუქის მიწოდებას სრულიად ყველა მაღალმთიან სოფელში და არა მარტო GSSR-ის დროს. და პლუს, როგორც ჩემი წინა კომენტარში, მოიძიეთ რუსეთის იმპერიის სამხედრო დოკუმენტაცია. რას ამხორციელებდა რუსეთის იმპერია ეგრეთ წოდებულ კავკასიურ ომში. შეეშვით ტყუილებს, შეეშვით და ეგება რამე ეშველოს სახელმწიფო საქართველოს Грузияс. Теперь я постараюсь это все перевести на русский. Загляните на мой Facebook канал и
посмотрите на паспорт моего ирота народа, в скобочках, осетинского. В любом случае, все, если оставить в покое, гидронимы и топонимы в так называемой Грузии с XIX века составляют более 365 слов, которые переводятся только с ирота языка. Вы можете в этом убедиться. Я выложил все на своем канале Facebook. Постранично. Работ, собранных моим отцом во время того, когда он газифицировал и проводил свет практически во всей Грузии. Итак, მამაჩემი შეგროვილი მასალები, რადგან იგი თავის ცხოვრების მანძილზე შეაგროვა 365-ზე მეტი ჰიდრონიმი და ტოპონიმი ამიერკავკასიაში თავიანთ ხელობის გამო. იგი, да, я по-русски должен был. Мой отец собирал слово за слово топонимов и гидронимов практически по всей Грузии во время того, как проводил электрификацию и проводил свет в труднодоступные высокогорные места Грузии, практически по всей Грузии, но и не только высокогорные части Грузии и Саакартвело. Во время Грузинской СССР. И как я упоминал в моих многих комментариях под моими роликами на моем канале Facebook, вы можете также найти это в свободном доступе, документацию Российской империи, что она делала при Кавказской войне. Вообще, что происходило, она это просто отмечала в своей документации о Кавказской войне. Это легко найти в свободном доступе, в интернете. Ну, а теперь напоследок я просто дал совет всей Грузии. Отнюдь не вся Грузия занимается с нами войной. Треть, к примеру, Грузии – это бывшие грузинины с нашего народа. Поэтому и грузины есть нормально относящиеся к нашему ирота, а экзонимам херскому народу или ретинскому народу. По экзонимам мы в древности именно так нас именовали. И так нас описывали в грузинских. Не буду употреблять грузинских, они общие летописи. Вот. Именно нас упоминали и никого иного. И поэтому столько гидронимов и столько топонимов на этой территории, дорогие мои грузины и мой народ ирод. Я вижу, что недопонимание с обоих сторон есть. Мой народ немножко лучше знает свое прошлое. Грузины вообще не знают свое прошлое. Они думают, что о грузинах это эти исторические летописи. Но это отнюдь не так. Народ карту входил в царство ирота и ретинцев. Он был народ двери, Ивери и Херити. Но это отнюдь, народ карту, это отнюдь не современные грузины, в которых помимо моего 1 миллиона человек от моего народа вошли
за последние 3 столетия войн и всякого хаоса. Также в нем огрузена администрация царской России и тюркское население захватчиков, оккупантов Гюрджистана и османских губерний. Я сказал все, что нужно. И даст мне Бог фарна и всем, кто смотрит на меня, что с моего народа, что с грузинского, что с русского, российского. Фарного. Фарн – это благодать. Это наша. Но пусть она разливается на всех. Тогда, может быть, наступит мир в регионе.